пошла раскрасна шапочка, при шапочке, при тапочках своей старушке, бабушке лекарство отнести. Идет она лесочками, березками, дубочками, вдруг серый волк встает ей на пути. Куражечки в ботиночках, такое на тропиночке стоит, что даже глаз не отвести. Ни зайца тут, ни птицы тут, тут даже нет милиции, дружинников тут даже и не найти. А вот бандюга старая с окурком и с гитарою, говори, где твоя бабушка живет. Выбрал жизнь опасную, схватил он шапку красную и первым к бабке бросился вперед. Открыла дверь старушечка, в морщинках вся веснушечка, ну что же, внучка, говорит, войди. А волк сорвал ей голову, оставил совсем голую, и тут же проглотил ее бандит. Потом ее одеждами укрыл себя невежда, он лег на кровать и спрятал молоток. И слышит, как за дверью вся полная доверия, там шапочка сняла с двери крючок. Ну что ж, двери тут прыгнул он, открыл ее и рыгнул он. Я, говорит, твоя бабушка нахал. Веревку держит он для бут, но шапочка смекнула тут и стала так, как тренер обучал. И схватка была быстрая, не слышно было выстрела, как в разных сказках серый волк упал. Владела джиу-джитсою и позвала милицию, ступай скорее в члены до зала.